Короче, мне болит горло, я не могу говорить. Я только сейчас, собирался говорить. Я только недавно кашлял, мне горло болит. И сейчас я буду показывать, как получить анимацию крокодила. Да. Я сейчас показал. И, короче, сейчас будем играть просто. Я буду молча, играть. Ребят, это трек. Ладно, давайте начинаем без...
вам. Смотрите, The bear, ролик. the bear, the bear, and the bear, and the bear, the bear, the bear, and the bear, and the bear, the bear, the bear, and the bear, and the bear, the bear, the bear, and the bear, and the bear, the bear, the bear, and the bear, and the bear, the bear, the bear, and the bear, and the bear, the bear, the bear, and the bear, and the bear, the bear, the bear, and the bear, and the bear. И пишите здесь.